Раиса Сарби. Тарнакай. Сказка. Посреди большой земли, в славном яре Шигали, у себя в просторном доме, развалившийся в истоме, ест богач Мирун пирог, как ворота рот широк. Варвари его жена, шелухой окружена, тыквенное щелкать семя норовит в любое время. Между ними на скамейке, отдадим поклон семейке, восседает мальчуган, словно в той семейке хан. Это их наследник, сын, но на деле просто хлын. Вырос аж до потолка, но а толку нет пока. Имя данное ему, благородный Симун, на селе и знать не знают, Тарнакаем называют. Есть за что так величать, объяснит, возможно, мать. Долговязый растеряха, да к тому же еще неряха, вот сидит он развалясь, на рубашке пятна, грязь, сам косится на отца. Крутится вокруг юнца, предлагая 100 услуг, здоровенных 3 слуг. Успокаивают: слушай, уговаривают: слушай, создают ему уют. День и ночь вокруг снуют, прямо в рот еду суют. Все выплевывает он, всех отталкивает: вон, с глаз долой, не буду слушать, это только свиньям кушать. По столу стучит он ложкой, по полу топочет ножкой, хмурит лоб покуда, прямо чудо-юдо. Нагоняет страх на всех, и на этих, и на тех. В школу ребятня спешит, Тарнакай тут всех смешит. Я умен и без ученья, школа дураков крученья, не нужны мне те мучения. Он и книжек не читает, лишь картинки пролистает, да сорок в окне считает. Вдоль по улицам шатался, от безделья он мотался. Весь народ тогда сказал: Тарнакай безумцем стал. Или стать решил шутом, воду носит решетом. Угли пальцами хватает и по улицам таскает. Как за бабочкой-летучкой он охотится за тучкой. Солнце ловит старой шляпой, тень свою стирает тряпкой. Если не сидится дома, дом, спасая от погрома, дверь уносит он с собой. Курит, словно дед седой, тащит он овцу на крышу, там и травка, мол, повыше. В кузницу ведет козла, может быть, и не со зла, подковать его велит. «Это конь мой», — говорит. Вот однажды с позаранку затопили слуги баньку. Тарнакай подкрался тихо, угли сгреб в посуду лихо и шмыгнул в сарай играть, поджигателю подстать. Приключилась тут беда. Да, загорелся в раз сарай. Ай-яй-яй, чтоб огонь скорей потух, он в него солому бух, раздувая ноздри дует. Вот собью огонь, ликует, тужась из последних сил, только пламя распалил. Все село уж на ногах, прибежали в попыхах, кто с ушатом, кто с ведром, окружили двор и дом, залили водой сарай. Жив остался Тарнакай. Во дворе хоть месяц май, мокрой курицей дрожит, мать сыночка учит жить. Ты с огнем, сын, не шути, если встретишь на пути, погасить спеши водой. Дым, огонь грозят бедой. Понял, чадо отвечает, в сыне мать души не чает. Как-то вышел он гулять по деревне. Глядь, поглядь, что сосед там вытворяет. Он солому в дом швыряет. Хочет дед с огнем шутить? Надоело, что ли, жить? И, как повелела мать, начал меру принимать. Чтобы не пришлось тужить, Тарнакай бежит тушить. Быстро он ведро хватает и к соседу подлетает. Воду сходу на огонь. Поднялась такая вонь. Дымом дед коптил свинину, а в огне сжигал щетину. Разозлился тут сосед, хоть и стар был он и сед, бросился на бедолагу, тут же сбил с него отвагу. Завопив на всю округу, Тарнакай бежит домой. Перепутал все с испугу, но не он тому виной. Обливается слезами, выговаривает маме: стал тушить, как ты учила, и беда со мной случилась. Получил я по ушам синяки и тут, и там. Ах, глупыш, так разве можно? То смекнуть не так уж сложно. Вкусной будет пусть еда, пожелал бы ты тогда, учит Тарнакай мать, но урок не впрок опять. Видит недотепа воз, вывозил мужик навоз. Прикрывая нос рукою, запах шел от перегноя, Тарнакай кричит тогда: «Вкусной будет пусть еда!» Для него опять беда. Разобиделся мужик и кнутом нахала вжик. Ох, досталось Тарнакаю, маменькину попугаю. Прибежал в слезах к мамаше, кулаками с горя машет.
ты велела так сказать, чтоб мужик мог наказать. Стеганул меня кнутом, потемнело все кругом. Ах, сыночек, ах, дружок, ведь навоз не пирожок. Зря сказал ты про еду, на себя навлек беду. Наставляет сына мать, надо было так сказать. Со двора навоз уходит, с поля урожай приходит. Дай тебе я помогу, я такой, я все смогу. Загорелся Тарнакай, не забуду, так и знай. С песней, с пляской по селенью, не по щучьему велению, по желанию двух сердец, свадьба едет под венец. Ах, невестушка пригожа, на царевну так похожа, а жених ее ласкает, поцелуем завлекает. Тарнакай их увидал, по желаниям ходу дал. Со двора навоз уходит, с поля урожай приходит. Дай тебе я помогу, я такой, я все смогу. Разъярился женишок, Тарнакай свалился в шок. Вот пришел домой опять, начал матери пенять. Сделал так, как ты велела, но на свадьбе мне влетело, шишек всех не сосчитать. Снова наставляет мать. Молодых не обижают, счастья, радости желают. Надо веселить народ, петь, плясать среди гостей. Материнская рука рано смазала слегка. Как-то снова будним днем Тарнакай гулял пешком. Видит, как идет народ, совершая грустный ход. Слезы катятся рекой, поп поет за упокой, впереди тащили гроб. Тарнакай в ладоши хлоп, да запел во все он горло, словно радости приперло. Стал частушки оглашать, да на танец приглашать. О, пряля, эх, кума, ты свела меня с ума! Тут покойника родня налетела среди дня, замахала кулаками, наградила тумаками. Даже поп пырнул перстом, да задел святым крестом. Тарнакай был вновь сражен, и, издав протяжный стон, в пыль дорожную свалился, словно в прорубь провалился. Долго шмыгал на печи, медом сам себя лечил, разных трав, настою пил, наконец собрался сил и сказал своей мамаше: «Да, неважно дело наше. Я так много наглупил, всяк не зря меня лупил. Ты прости меня, маманя, не нужна мне больше няня. Так все это надоело, манной кашей недоелой. Наберусь ума доколе, буду я учиться в школе. Не хочу жить по натаске. За урок спасибо сказке».